сейчас обговаривается этот очень бурно у людей вопрос. На самом деле тариф поднимается на 0,86 и 8 копейки только для многоэтажных домов. То есть на частный весь сектор, на госучреждения, на тариф не повышается. То есть он остается такой, как и был. А на 86 копеек, грубо говоря, почти 87 копеек с ПДВ повышается тариф для многоэтажных домов. Что туда входит и в связи с чем это связано? Э, национальный тариф, еще хочу сразу сказать, тариф повышает, поднимает или опускает тариф только национальная комиссия, НКРЕ у нас. То есть так как мы лицензиаты национальной комиссии, тарифы устанавливают только нацкомиссия нам. Э, в этот тариф входить будет что? Это поверка счетчиков. То есть за это раньше платили люди, а сейчас будет платить то предприятие коммунальное, которое эксплуатирует эти счетчики. То есть в частности наш водоканал. Мы эксплуатируем их счетчики и мы снимаем, сами отвозим на поверку, потом людям устанавливаем. Дальше, в этом, что в этом тарифе сидит? Это зарплата контролеров. То есть на коммунальный сектор был не рассчитан контролеры на многоэтажки в тарифе. И в этом вот эта часть маленькая добавляется. Это их зарплата контролеров, которые снимают показания со счетчиков, разносят платежки. Дальше, что в тарифе сидит, это банковские услуги. То есть вот эта маленькая часть банковских услуг, которые наше предприятие пользуется, то есть в этом тарифе лежит вот эта вот часть. Тариф эм, мы подавали на поднятие тарифа уже давно. Год национальная комиссия не, нам ну, ничего не, не утверждала. И в этом тарифе еще лежит электроэнергия. То есть у нас по воде, если взять в частности воду по водоканалу, убыточная где-то на 40%. Потому что электроэнергия поднимается, а нам тариф никто не, не поднимает. Даже на ту часть, чтобы перекрыть электроэнергию. И мы, как бы наше предприятие несет убытки. Будут ли повышаться дальше тарифы? Пока не будут повышаться. То есть все связано опять-таки с повышением электроэнергии. Если электроэнергию повысят опять нам, ну, соответственно, мы будем подавать национальную комиссию, чтобы повысили тарифы на воду и канализацию и приравняли к разнице вот этой маржи на электроэнергию. Было бы хорошо, если бы тарифы у нас поднимали или опускали раз или два раза, в, ну раз на, на два года. Почему? Потому что, ну, этот переходной момент, когда поднялся тарифы, люди очень плохо платят. И им тяжело перестроиться, переоформить договора. Э, ну, это массу работы надо э, провести. То есть, по вот, ну, сейчас мы знаем, что у нас 1 марта будет новый тариф для многоэтажек. Сейчас в течение месяца мы выставляем на сайт Ирпинского горсовета, мы выставляем в газеты, Бучанские новины, Ирпинский висник, э, чтобы люди ознакомились. Там будет расписана вся структура структура тарифа, из-за чего он повышается, насколько и что там вложено в этот тариф. По поводу качества воды есть замечания бывает. Однозначно они были, есть и будут. Качество воды иногда хромает и только лишь из-за того, что у нас идет несанкционированное отключение или перекрывает кто-то сети наши. То есть очень вот была у нас недавно ситуация в Буче люди подключались, закрыли колодец, ну, в колодец залезли, закрыли задвижку, воду остановили, потом резко открыли, и пошла грязь. Ну, как бы, можно сказать, немного была чуть грязноватая вода. Да, мы сразу отреагировали, мы сразу промыли эти сети. Некоторым людям, кто обратился, мы сделали перерасчет, мы делаем перерасчет, когда вот такая у нас на этот день, э, и сняли это напряжение. В будущем э, мы планируем и в Верпине, и в Буче э, как бы заняться качеством воды и построить станции обезжелезования и станции водоподготовки. То есть в этой станции водоподготовки будет обезжелезывание воды, и, и тогда будет вода, но очень хорошее качество. Да, у нас сейчас она всем отвечает нормам, и вода в Верпине, по сравнительно с другими регионами самое-самое хорошее. Но если взять сейчас, построиться станции водоподготовки, обезжелезывания воды, то вода будет, я точно скажу, ну, одна из лучших в Украине. В марте месяце мы полностью запустим диспетчеризацию города Ирпеня но по водным объектам, это канализационные насосные станции, это станции второго подъема, это скважины. То есть с водоканала мы сможем не выезжая на место управлять, включать или выключать, смотреть уровень резервуарах их наполнение водой. Дальше что? В этом году мы подали и область нам, мы имеем большие надежды выделить нам еще миллион четыреста и мы мы закончим диспетчеризацию по Бучи, по Гастомелю, по Ворзелю. То есть и тогда, я скажу, в этом направлении у нас водоканал будет один из самых современных. Дальше, что хотелось бы сказать. В этом году мы в марте месяце запускаем 5 новых скважин, которые будут качать на резервуар второго подъема на станцию Чехова. И тем самым э, мы увеличим э, подачу воды в город, и не будут, летом, когда даже здесь засушливая, не будут проблем с перебоями воды. То есть, кроме того, что мы пять новых скважин сделали, мы еще три э, перебуриваем, идет реконструкция. Они будут больше, ну, намного будут мощнее давать. Если они сейчас 10 кубов дают, то они будут до 30 кубов в час давать. Это вот у нас такие приоритеты.